Ну что, теперь Эмили ощутила эту метель. За окном машины ничего не... Ну что, Эмили ощутила. А теперь Эмили хочет вторую главу. Так. Так. Что это? Это реально отмычка, бро. Опа. О, Господи, а можно меня не будет лагать, что ли, нет? Я говорю, как мегамозг. Гаечный ключ. Что за шум? Капкан. Сам. Морковный капкан. Ух, я свет выключил. Пароль 34. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. 34. Я секунду не... Кстати, пофиг. Сколько? Погоди-ка. Я не понимаю, зачем маньяка нам вообще эти подсказки сделал? Там еще что-то есть. Ящик. Ага! Я. О! Я просто не могу убить этого маньяка. Я тут не понятно. Вот здесь что-то есть. Ничего сюда есть. Я немного припоминаю, когда я смотрю прохождение. Короче, сейчас будет опасный момент, а у меня не лагает, только когда запись отключена. Так, я сейчас прохожу секретную концовку. Вроде как, я не знаю, или понял. Ну, короче, какая-то концовка, где он собирает ключ. Ну да, да. Еще так. Я понимаю,
Потому что когда он когда он короче, когда он спекает, то мы спекаем еще и Эмили. Так, здесь потом. Так, с одним планетарем. Подождите, а какая серия вообще была открыта, какая скрыта? Вот то. Вот какой-то второй. Ну, какая не прикатиться это. Что вы видите? Касается открываем. Масло! Так. Нет, что нет. Так. Посмотрим, как. Что там? Не хватает чего-то перчить. Короче, перчить. Там. Я сама сейчас все пройду. Просто. Зачем она нужна? Вот это. Все, выбираю какую-то кнопку. Так, ну это с вот этого момента. Короче, я сейчас пропущу это. Так. Ну чё? Я отошел до этого момента. Я специально пропустил, а не то у нас просто время закончится.
PSV. Блин, не сейчас. Это не я, это уже Алан. Опа. Это похоже на Алана. Помните вот это вот место? Да, это место! Это место, короче. Сейчас в чем Алана, он вроде нам должен помочь. Быстрее! Пожалуйста. Быстрее, быстрее, быстрее! Через канализацию, пока он не вернулся обратно. Давай же быстро вернется. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Ладно. Господи, милый, как страшно. Вы спасали от бандита и помогли выбраться другой ответ. Хотите? Вот, как раз. А что-то я и узнал об этом. Вот так вот списать. Ну что, в следующий раз мы будем уже говорить на обычную концовку. Похоже, это секретная концовка. Ну что ж, а теперь на обычную. Ну, а всем пока-пока. Следующее видео будет как раз про красного шарика.